Існує думка, что те, кто перенес онкологічну хворобу, або в процессе, им потрібно уникать витаминов группы В. Делюсь з с вами видео. Кто это сказал, что витамины группы В в таких дозах профилактические вызывают рецидив заболевания? Друзья мои, раковым больным даже не дай Боже, да, все равно нужны витамины, минералы. Организм же должен их существовать. А без витаминов и минералов здоровый организм и больной организм не может просто обойтись. Они же обеспечивают все процессы обмена веществ. Это вот фантазии такие. Мы же не говорим о лечебных дозах витаминов, которые там сто раз больше профилактических. Мы говорим о профилактических дозах. Иначе иммунная система не будет работать, иначе сопротивляться организм не будет раковой атаки. Это все придумали, знаете, упрощенное мышление. А, витамины участвуют в активации процессов биохимических, значит, они активируют и раковые клетки. Ну, конечно, хорошо было пройти антипаразитарную программу, но это можно делать параллельно. Да, будем кормить паразитов, это действительно. Просто Вообще-то говоря, антипаразитарная программа, вот на мой взгляд, должна стать всеобщей, чуть ли не национальной, так честно говоря. Потому что 95% населения заражено всякими паразитами: от любимых животных, от котика, от собачки, от чего, куда же вы денетесь, да, да. Вот. Но не надо так разделять: сначала пройти противопаразитарную программу.